Здравствуйте! Первое упражнение. Сентябрь, школа, первый звонок, классный час, уроки. Упражнение 2, ответ, листья, на казахском языке, жапаратар, на английском языке, leaves, ответ, лужи, на казахском языке, шалши, на английском языке, подрус. Упражнение 3, 1, пословица, холоден сентябрь, досыт. Объяснение. В сентябре холодно, досыта, потому что в этом месяце начинается сбор урожая. 2. Сентябрь был 7-м месяцем в году, потому что его название произошло от латинского слова «september», которое означало «седьмой», 3. На казахском языке — «ркек». На английском языке — «септембер». Упражнение 4. Село, сокол, сила, сырость, суша, сатира. Словосочетание «большое село», «увидеть сокола». Упражнение без. Все эти слова объединяют тема времени года. Күз на русском, осень на английском, autumn, қоңыр күз. На русском золотая осень, на английском golden autumn, күздікі на русском осеннее место, куда перекочевывают на осенние месяцы. Английском relates to be moved in the fall, күздігіні на русском осеннюю, на английском in autumn, жаңбыр. На русском дождь, на английском rain, жапырақтар, на русском листья. На английском leaves, аспан, на русском небо, на английском sky, бұлттар, на русском тучи, на английском clouds. Күз жыл мезгілінің ең әсем кездерінің бірі, негізінен жапырақтар сарғаюда. Таңертең аспан қара бұлтқа толы. Упражнение 6. Осенняя пора, желтые листья тихо падают на мокрую землю. В парке под ногами шумит осенняя листва. Дети весело бегают по золотому ковру. Страница 7, упражнение 7, существительное, журавли. Повторяется слишком часто. Перелет птиц, осень, высоко в небе летят белые аисты. Печально кричат аисты, прощаясь с родиной, журавли будут зимовать в теплой Африке. Весной аисты вернутся домой. Каждое предложение связано с осенью и с тем, как ведут себя птицы в это время года. Работа в группах. 1.1. Объясните смысл пословицы про октябрь. Смысл этой пословицы в том, что в октябре начинаются первые осенние холода. 2. Дополните сообщение информацией о значении казахского названия этого месяца, октябрь на казахском языке, казан. Это слово означает трудность, беду. В этом месяце было много войн и трудностей, поэтому этот месяц и носит такое название. 2.1. Объясните смысл пословицы про ноябрь. Смысл пословицы в том, что ноябрь — последний месяц осени, и после него сразу наступает зима. 2. Ноябрь на казахском языке — караша. Название этого месяца связано с тем, что в это время земля начинала чернеть. Задание на анализ. 1, 2, Н, З, Н, 4, 5, Н. Упражнение 9.1. Месяц. 2. Осенний, холодный. 3. Наступает, приходит, уходит. 4. Сентябрь — мой любимый месяц в году. 5. Сентябрь. Самостоятельное задание. 1. 3 пословицы и 3 загадки на тему осень. Пословицы. 1. Осень прикажет, а весна свое скажет. 2. Весна не мясна, осень не молочна. З. Весна красна, да голодна, осень дождлива, да сытна. Загадки. 1. Пришла без красок и без кисти и перекрасила все листья. Ответ. Осень. 2. Без пути и без дороги ходит самый длинноногий, в тучах прячется, во мгле, только ноги на земле. Ответ. Дождь. 3. Опустел колхозный сад, паутинки вдаль летят, и на южный край земли потянулись журавли, распахнулись двери школ. Что за месяц к нам пришел? Ответ. Сентябрь.